А двери никогда не спят. Они следят за тем, что происходит. Когда вдруг что-то важное в них входит, тогда покой и тишину хранят. А двери никогда не спят. Они живут, храня печаль, когда уходят. Когда вдруг так внезапно что-то происходит, тогда они вдруг грустно так скрипят. А двери никогда не спят. Они молчат, когда нас от разлуки сводит. Тогда они беззвучно говорят. А двери никогда не спят. Они хранители веселья, счастья, муки. Когда с улыбкой входят, пожимая руки, когда, целуя губы, на тебя глядят.